Доброе утро. Как гадают по книгам. Сегодня открыл попавшуюся первую страницу. И оказалось, есть у меня такой цикл стихов. Называется «Я стал токсичным для тебя». Я стал токсичным для тебя еще в начале. Еще когда трава в цветах, а мы в финале. Ты объяснила все тогда легко и просто. Мол, это все не навсегда и слишком поздно. Ты говорила 5 минут так вдохновенно, что я метнулся сразу вдруг серпом по венам. Пока бежал, меня догнал на перекрестке машины старенький сигнал. Мужик в матроске. Он кулачищем помахал и матом выдал, и я забыл, куда бежал, из роли выпал. Вздохнул немного, постоял и развернулся, а на углу, тебя догнав, не обернулся. Завел свой древний драндулет, уехал в горы, где не был много-много лет и где просторы. Вдохнул там утренней зари, росы прохладу и возвратился дальше жить, забыв усладу. И были дальше корабли, земля и море, мгновение сказочной любви и жизнь в просторе. Домой вернулся налегке, расправив плечи. Все, что нажило, в рюкзаке для новой встречи. Открыл квартиру, дом родной, в пыли все полки, такой родной, такой живой, гардины в шелке. Я рухнул в дедушкин диван и отоспался. К 7 развеялся туман, я собрался. Мой город, правда, стал другим. Дома, как свечи, немного хмурым, деловым. Дворы исчезли. Кругом стоянки и авто. А где качели? Немного все вокруг не то, как в самом деле. За день не встретил никого. Друзья пропали. И все давным-давно прошло, и все в начале. Прошел твой дворик, чуть дыша, боялся встретить. Домой вернулся не спеша, под самый вечер. Открыл балкон, поставил чай, включил Алису. Прошла нежданная печаль о прошлой жизни. Тихонько, бархатно, тепло, подкрался вечер. И стало вдруг так хорошо в закатном свете. Налил немного коньяка, ведь я же дома. Теперь уже наверняка в душе истома. Из дремы вывели шаги, звонок в прихожей. Забилось сердце от тоски, ведь все быть может. Я приоткрыл тихонько дверь. Там ты стояла. И удивленная теперь ты мне моргала. А я-то думал столько лет, что все забылось. А ты пришла, как мне ответ. Глаза слезились. И мне не нужно больше слов. Я был токсичный. А оказалось, нет. Любовь. Я тут не лишний. Вот так.